Ну что, коробочек у нас предостаточно. Сейчас я начну клеить из них наш каминчик. Вот такой камин у меня получился. Я не стала показывать, как я склеивала. Думаю, всем и так понятно. Я дополнительно со всех сторон обклеила камин картоном. Мне кажется, так будет крепче, жестче, что ли, устойчивее. И начала уже примерно прикинула, как у меня пойдет разметка по кирпичикам. Здесь видно, что я приклеила заднюю стенку и книжки положила, так как серединка у меня несколько слоев картона, чтобы лучше приклеилась. Сразу оговорюсь, не обращайте внимания, клею я все в нашей, так скажем, мастерской сарае, где все заставлено, поэтому прошу не обращать внимания на это. Из коробки из-под телевизора я буду делать подиум под наш каминчик и крышку. Вот я разрезала нашу коробку, это будет подиум. Для прочности в эту коробочку я натолкала там внизу пенопласт, то, что осталось, остатки у меня, ну и картон положила, чтобы подиум не проваливался, и начинаю заклеивать все картоном. И это вторая часть нашей коробки будет служить крышкой. Вот так она будет у меня выглядеть. Ну вот что у нас получилось. Сам каминчик я обклеила простой офисной бумагой и приклеила его на подиум. Ну, в принципе, смотрится неплохо. Приклеиваем сверху камина нашу крышку и кладем что-нибудь тяжелое, чтобы хорошо уже приклеилось. Камин я полностью обклеила белой бумагой, причем использовала я оборотки. И начинаю делать разметку. Ну что, друзья, наш камин переехал в чистенькое помещение наконец-то. И вот мои первые кирпичики, которые я приклеила, как это смотрится. Сразу скажу, что разметку я делала заранее, все карандашом прорисовывала. Наконец-то все кирпичики мы приклеили, и как видите, я уже сверху обклеила все салфеткой. Но, честно скажу, половина у меня обклеена салфеткой, а половина взяла просто трехслойную туалетную бумагу и полностью все обклеила ей. Ну что, камин покрасили сверху краской. Краску я брала интерьерную. И вот наш результат готов. Красота! Ну что, друзья, посмотрите, какая красота у нас с вами получилась. Мы украсили поделками, которые делали своими руками. Кстати, ссылочку я оставлю в описании на них. И вуаля, не налюбуешься.